ставить та самая крафтерская команда мечты. Никита, идиот. Яна, на свай. Йося, абрикос, ты что делаешь, родной? Гонишь? Не, ну сегодня Маришка просто обалдеть, потому что уже около 2 часов мы с прекрасными дамами собираем вот такую вот красоту. Сейчас еще гирлянды сюда присобачим, и вообще с ума сойти, просто пушкандрела будет. Жесть, handmade. Я просто в шоке, у меня сейчас даже слезы навернутся, потому что вышел на улицу просто купить Маришке букетик, чтобы поднять ей настроение, выходной день. По итогу завис на 3 часа, встретил добрых, а самое главное креативных людей, которые с большим удовольствием мне помогли сделать вот такую пушку. Чтобы вы понимали, мне даже стыдно. Стыдно, потому что такое я не дарил даже на свадьбу. А сегодня, в простой выходной день, я дарю ей вот это. Бабах! Самый, что ни на есть, натуральный хендмейд. Вы представляете? Офигеть! Все, что здесь есть, это все сделано собственноручно. Вот эти стразики, вот эта штучка железная, фотка. Офигеть! Маришка будет просто в шоке. Уж и не настолько романтическая обстановка. Баняша уснула прямо у меня в руках. А, не, не уснула. Что-то выпаливает там. Да, Баняш? Выпаливаешь, девочка моя? Стрела плап-плап. А, девочка моя? О, скрестила, смотри. Девочка. Девочка какая? Спи. Что за разминка у тебя на ночь глядя, я понять не могу. Смотри, что ты ее научила? Да. А? Растягиваться. Пилатес. Малая. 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 Посмотрите, какую красоту мне сегодня мой Ромашка подарил. Уху, как круто! Наша фотография, причем моя любимая из Праги. Настоящие цветы, стразы. Это полностью он сделал все своими руками. Огонечки, буква М. Очень красиво. А сундук? Это, кстати, сундук для шляпки. Я буду шляпки тут носить. Держать, точнее. Очень красиво. Потише, потише. Нагулялась. Спит без задних лап. Баняш, спи. Сейчас кормить тебя буду, Баняш. Игрушку я вот такую мохнатую купила. В больничке. Мы ходили к доктору. И вот этот пряничник. Баняш, ты что подглядываешь? А? Здорово, Ванита. Хороший мой. Специально от еды отвернула Баняшу, а то нельзя носу ее.